Привет, это канал I Like Pet, и в этом ролике мы расскажем вам, как отучить кошку грызть провода. Ваша кошка любит грызть провода и играть с ними, вы то и дело переживаете за то, чтобы питомец не нанес вреда себе во время таких совсем не безобидных игр, пора менять ситуацию. Мы знаем, как вам помочь. Итак, представляем вам самые популярные способы отучить кошку грызть провода. Во взрослом возрасте кошка не грызла провода, питомца стоит воспитывать с первых дней его появления в доме. Строго говорите, котенку нельзя, когда он проявляет интерес к проводам. Если питомец не слушается, возьмите его на руки, унесите подальше от проводов, желательно в другую комнату. Изолируйте провода от кошки, закройте их мебелью или вовсе уберите. Также не оставляйте на видном месте наушники и зарядки. Болтающиеся провода закрепите так, чтобы они были неподвижны и не вызывали интерес у питомца. Чтобы не потерять наш канал, жмите на кнопку подписаться. Не забывайте нажать на палец вверх, если видео вам понравилось. Это помогает нам делать видео, которые интересны именно вам. Наслаждайтесь просмотром. В момент, когда кошка проявляет интерес к проводам, отвлекайте ее игрой. Принесите мяукающему любимцу игрушку или переключите его внимание на себя. Очень часто кошки начинают играть с проводами из-за скуки. Оборудуйте в доме для питомца игровой комплекс, и тогда он перестанет воспринимать провода за игрушки. Кошка может грызть провода из-за нехватки каких-то веществ в организме. Следите за тем, чтобы рацион вашего питомца всегда был сбалансированным и разнообразным. Не забывайте регулярно показывать ваше животное ветеринару и при необходимости дополняйте рацион питомца нужными ему витаминами и минералами. С вредной кошачьей привычкой грызть провода или играть с ними можно справиться. Главное проявлять терпение и не переставать заботиться о своем мяукающем друге. О других полезных правилах содержания домашних животных вы можете узнать на нашем сайте. Подписывайтесь, читайте и смотрите нас. Мы также представлены в социальных сетях. С вами был ilike.pet. До новых видео!